Ребята, я сегодня лечу на самолете. Блин, он какой-то странный, ничего не видно прям. Ну ладно, зато все вижу. Я вот тут сижу. Вот это. Так я сейчас. Можно пойду, мне надо к пилоту сообщить. Открыл. А он у нас. Да у нас такой, нифига себе у тебя какая рука базука у тебя, нифига себе, мы летим. А почему такую погоду и ночью? Я спать хочу еще. Можно я еду хочу? Сейчас подпишись. Там просто так, друзья. Можно мне официант? Ты поедешь? Подписчики мне принесли. Еще так много. Еще вот. В рюкзаке. Вот. Но самого нелетная погода. Сейчас хочу тут есть. Ух, наконец-то. Побежали. Можно я немного поуправляю? Ну ладно, только с моим... Тихо, мы чуть не упали. Все нормально. Летим. И знаешь, сколько я завтра прилечу. Ну что, подписчики, пока я уже спать. Ух, наконец я проснулся. Такой нелетный погода. Я завтра прилечу. Ой. Это что такое? Куда он так меня? Он плохо плавается. Ну все, я завтра проснусь. Я завтра. Потом увидимся. Ух, наконец-то я проснулся уже этот день. Ну все, подписчики. И все.